само оптическое волокно надо закладывать дугой вниз, для того, чтобы лучше было попадать в канавку. Если вот так, там, грубо говоря, или так, оно будет, ну, в самую маленькую канавку, вон там внизу синюю, будет неудобно попасть. Размещаем его между электродом и этим синим держателем, канавкой. Все. Пошла сварка. Сейчас идет выравнивание. Вот он определил сингл мод. Пошла дуга. 0,0 децибел. Нихуя сварил. Красава! Даже не надо. Все.